Девочки, а часто в декрете вы забиваете на себя? Вам просто тупо все лень. Ребенок, дом, рутина. И так каждый день. И одна радость в декрете – это съесть вкусняшки. И я предложила мужу устроить золотой час, когда я раз в неделю по своим делам одна гуляю, отдыхаю. В просторах интернета мне попалась коллекция от Mixit. Я подумала, ну схожу посмотрю, может порадую себя, если что-то понравится. Отправилась я в Золотое Яблоко и увидела большой стенд Mixit, ту самую коллекцию Сирена. И что вы думаете, девочки? Без покупок я не ушла. Ну и ладно, живем один раз. Нужно радовать себя в декрете и любить. Вы у себя, девочки дорогие мои, одни. Каждый день радуйте себя вот такими замечательными подарками. И тогда настроение в декрете у вас будет на высоте.